плательщиков. И создали один отдел в Киеве, в который внесли все большие компании страны, загнали под одну налоговую инспекцию, потому что их там 200 тысяч, условно, на которых они, я там могу ошибаться, плюс-минус 10%. 200 тысяч компаний, которые сегодня, по сути, наполняют полностью бюджет страны. И, конечно, как налоговая инспекция, как контролер, и как человек, который я называю это с утра до вечера, им легче работать, потому что они через одну дверь, через одну фортучку забирают у нас все деньги и делают то, что хотят. Но это так не может быть. Мы далеко так не пойдем. Потому что таким образом мы тогда получим с вами ситуацию, развития не будет. Но ну, страна не может развиваться тогда. Поэтому я пытаюсь донести и налоговый всем сказать одну вещь. Ребят, мы не можем по два года оформлять малый и средний бизнес. Дайте людям покой. Вот вы им не помогаете. То есть логика простая. Не надо помогать. Не давайте им какие-то льготы. Вы просто их не трогаете, вот здесь лет, да? Вот ты, как налоговая инспекция, прими для себя решение. Если малый и средний бизнес, был большой спор по НДС. Как вернуть НДС малому бизнесу там, до миллиона гривен? Это невозможно, это с бюджета выпадут деньги. Мы слушали все эти лозунги. Я сам сначала, у меня тоже как то не очень разбираюсь, в бюджет не смотрю, как бы не Я слушал раз, слушал два, а потом сделал вывод, дайте я посмотрю сколько. Это". Знаете, сколько это оказалось денег? 200 миллионов гривен по месяц. И потом, когда мы пришли уже последний раз, когда было у нас подписание, я говорю, смотрите, давайте, чтобы я вас не позволил при камерах, и чтобы вы потом на меня не обижались, не пригоняли мне проверки на заводы, что они попытались со мной сделать. И не Я вы проверяйте, если вы там что-то найдете, пожалуйста, мы готовы. Кроме неприятностей того, что людям неудобства создают на работе, ничего нового не произошло на самом деле. Потому что мы как работаем, так и работаем. Ничего там такого и нет. И не могло быть, да? Поэтому зачем ходить? Но давайте договоримся, что эти 200 миллионов гривен вы можете платить. Понимаете? И слава Богу, мы подписали, и они платят. То есть я всегда говорю, мы говорим масштабно, громко, а на самом деле не надо ничего кричать, а надо просто взять каждый пункт, пройти и посмотреть. И окажется, что вот есть вопросы, которые в принципе не стоят даже обсуждения такого большого.